Ребята, всем привет! Сегодня у меня влог, как я еду на море, покажу вам свою поездку, что в ней будет происходить. И сниму я, наверное, 2 части, потому что если я буду снимать все, то у меня влог получится достаточно большой, и мне это еще надо смонтировать. Но, скорее всего, первую часть я сниму и смонтирую в дороге. А вторую, как я уже приеду, так я и буду снимать вторую часть. Если честно, почему-то мне так страшно ехать, я просто не понимаю, это целых 2 дня в поездке в машине, и мне жутко страшно, я испытываю какой-то дискомфорт, и я не знаю, но я не буду отказываться от своей мини-мечты, точнее, это даже не мини-мечта, это моя мечта прям была, поехать на море. Ну ладно, ничего. Не буду больше рассказывать, поэтому подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. А мы начинаем! Все, ребята, я уже ухожу. Сейчас мне осталось только одеть обувь. И все. Джинсовку я еще не знаю, брать ли мне ее. Скорее всего, мне ее надо взять. И я просто ее накину. В принципе, на улице не так холодно, но все же, мало ли, дороги там укрыться. Все, в принципе, как-то так. Выхожу, закрываю дверь. Пока дом. Беру свою сумку. Пока, хата. Закрываем дверь. Сейчас я положу сумку. И все. Я, короче, иду. Сумка вообще очень тяжелая. Мне еще чуть-чуть осталось, минут 5 идти. Вот. Я дико устала, потому что сумка, ну, реально тяжелая. Вот. Поэтому мы уже скоро поедем. Сейчас тетя Марина домоет машину. Вот. Потом Сашка еще помоется, мой дядя. Потом, когда Есения проснется, она сейчас спит. Вот, поэтому я менее тихо разговариваю. И скоро уже будем выезжать. Я еще забыла документы дома. Нам еще придется заехать домой, забрать документы. Вот. Ну, уже скоро, через, может, минут 20 поедем. Лошади закончились, что ли? Вот, тебе сейчас палка, смотрите, быстренько, хоп-хоп, вот как нынче. Мам, 21 век, блядь, на мотоцикле. Скоро на самолете будет летать. Вон, Есения, смотри, коровы там идут. А что? Коровы. Короче, ребята, мы уже приехали, у нас вот такой вот номер. Вот Есения. Они пошли вещи занашивать. Вот такая вот у нас ванная. Еще есть бассейн. Есения идет в ванную. Ладно, почти. У нас есть еще бассейн глубокий. Вот.
Хорошего нам отдыха. Такой вот у нас бассейн тут есть. Мы гуляем, чтоб есть. Фонтанчик. Сегодня, наверное, будем купаться. Или на аттракционы пойдем. Красиво. Красиво. Красиво, красиво. Ой, там 5 рублей лежит. Пошли. Там по газону нельзя ходить, поняла? Только тут. Так, я тут застряла. Батут тут у нас есть. Вот в этом доме мы живем. Егор, не трогай. Блин. Здравствуйте. Мария, чем шлепки ты снимаешь? В шлепках? Да входите в башмачках, не разувайся, солнышко. Вот у нас тут 2-й этаж. Вот еще лестница. Так, поднимаемся. Вот наш номер. Короче, я тут сижу, так отдыхаю на качельке. Тут вот у нас бассейн. Мы сегодня купались достаточно долго. Вот. Вот наш дом. Там у нас столовая. Ну, там мы кипятим чайник и всякое такое. А вон там, вот там, видите, вот дверь, да? Оттуда мы выходим и идем на море. Вот, тут у нас типа как фонтанчик, но он не работает, поэтому еще вот видите, вот это вот зеленое, там еще крыша, и под этой крышей, как вам сказать там, о господи, ну как столики, чтобы сидеть, там чай пить, вот. Ну вот так вот, там вот у нас еще есть батут, он там, видите, не знаю, вот. Ну так вот я качаюсь, в принципе, ничего обычного. Ребята, ну вот и подошел конец первой части. Вторую часть я, наверное, сниму, когда поеду уже домой. Вот. И если вам понравилась моя поездка на море, то ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Пока-пока!